Дорогие дети Божьи, с великой радостью мы передаем вам это послание. Откройте свое сердце, чтобы получить то, что Бог может предложить вам сегодня. Он желает совершить необычайные чудеса в вашей жизни, чудеса обеспечения, исцеления, восстановления и продвижения. Господь знает ваши нужды и желания, поэтому полностью доверьтесь Ему, чтобы Он снабдил каждое из них по своей воле, которая всегда совершенна. Найдите минутку, чтобы успокоить свою душу перед Господом. Отбросьте все отвлекающие факторы и сосредоточьте все свое внимание на Нем. В тишине и тишине осознавайте Его присутствие, которое окружает вас миром, любовью и благодатью. Знайте, что Он правит вашими обстоятельствами и крепко держит вашу жизнь в своих руках. Доверьте все Ему и отдайте каждую сферу своей жизни Его заботе, с нетерпением ожидая Господа. Оставьте свой «нравится» и поделитесь этим сообщением с другими братьями, которым сегодня нужно это слово любви. Брат, верь в чудеса. Богу нравится демонстрировать свою силу от имени тех, кто возлагает на Него свою надежду. Он перевернет небо и землю, чтобы благословить своих детей и явить свою славу через чудесные проявления силы и благодати. Не сомневайтесь в силе святого Израилева. Он способен сделать гораздо больше, чем вы можете себе представить, попросить или подумать. Он Бог Саваоф, и мы можем все в том, кто укрепляет нас. Каждый рассвет, когда вы прежде всего ищете Царства Божьего и Его праведности, Он обещает обеспечить вас всем, что вам нужно. Он глубоко заботится о вас и никогда не перестанет поддерживать и укреплять вас, действуя как любящий Отец. Он знает ваши нужды еще до того, как вы о них попросите. Как любимое дитя Бога, вы имеете доступ к неограниченным ресурсам небесных сфер. Все духовные богатства во Христе доступны вам через веру. Посмотрите на Отца как на своего обильного поставщика, потому что все богатства в Его руках. Нет границ, когда вашим источником является всемогущий и чудотворный Бог. Поэтому смело просите о чудесном обеспечении и ждите, пока Он начнет действовать от вашего имени. Представляйте Ему каждую нужду и желание в молитве, благодаря Его за то, что Он слушает и отвечает в соответствии со Своим совершенным временем и волей. Твердо стойте на нерушимых обещаниях Его слова, верой провозглашая, что Он – Иегова Иры, Бог, обеспечивающий. Он не только обещает чудесное обеспечение, но также обещает исцеление, восстановление и преобразование во всех сферах вашей жизни. Ранами Иисуса вы исцелились. Иисус полностью восстановит твой дух, душу и тело. Он отрицает, что настаивал на очевидных недостатках и ограничениях. Бог обещает привести вас к свободе, заменив отчаяние надеждой, боль радостью. Позвольте Божьей истине освободить вас и преобразовать вас, перепрограммируя ваш разум и направляя вас по Его образу. Подчинитесь Ему, в любой момент повинуясь водительству Его Духа. Он искупит всякое бесплодное место, позволяя вам ходить в непорочности. Благодарите за чудо восстановления, которое Он совершает в вас. Выразите свою любовь к Господу, написав в комментариях «Я люблю Тебя, Господь». Дорогой брат, дорогая сестра, знайте, что Бог не только предлагает чудесное финансовое обеспечение, исцеление и внутреннее восстановление, но также гарантирует победу в каждой битве, вызове и противостоянии, с которыми вы сталкиваетесь. Он дает вам силу противостоять трудностям, позволяя вам ходить по высотам в соответствии с божественным замыслом. Темные силы не могут сравниться с силой Бога, который сражается за вас. Используйте Слово Божье,
меч Духа, против лживых атак врага. Провозглашайте защиту крови Иисуса во всех сферах вашей жизни, веря, что никакой злой план не одолеет вас. Аминь. Победа гарантирована, если мы твердо будем стоять на неизменном Слове Божьем. Найдите убежище у Всевышнего и в скале силы Его. Он обещает поднять вас над невзгодами и защитить во время штормов. Даже когда вы сталкиваетесь с, казалось бы, безвыходными ситуациями, не бойтесь, потому что Бог – ваша скала и ваша сила. Небесные армии окружают вас, позволяя вам преодолевать конфликты по мере продвижения вперед с Богом. Позвольте вере расти в вас, веря в сверхъестественные чудеса, как это делали библейские герои перед лицом невероятных испытаний, доверяя суверенной силе Бога. Помните, как Бог творил чудеса с бесплодными женщинами, такими как Сара, Анна и Елизавета, и как Он могущественно действовал в жизни Моисея, Даниила и их друзей в Библии. Ваш Бог вчера, сегодня и всегда тот же, способный вмешаться в любую ситуацию. Доверяйте божественным обещаниям, потому что они не подведут. Поддерживайте свои ожидания и доверяйте Богу, помня о том, что было постановлено на небесах, согласовывая свои слова с волей Бога. Он работает от вашего имени, даже когда его не видно. Ваша вера способна сдвинуть горы и в сочетании с силой Бога изменить ваши обстоятельства. Не поддавайтесь влиянию того, что вы видите снаружи, поскольку невидимая и вечная реальность больше, чем видимая. Бог верен и быстро принесет чудеса в вашу жизнь. Он выходит за рамки того, что вы можете спросить или представить. Вы станете свидетелями Его доброты и неиссякаемой любви. Все Божьи обетования исполнятся в вашей жизни к чести и славе Его имени. Если вы твердо верите в это, выразите свою веру в комментариях, сказав «Я верю». Дорогой, брат, дорогая сестра, продолжайте верить в мощную истину о том, что Бог творит чудеса в вашей жизни даже прямо сейчас. Ангелы работают, организуя божественные встречи и обеспечивая связи, способствующие вашему прогрессу. Бог подбирает нужных людей, ресурсы и возможности, чтобы удивительным образом благословить вас, открывая пути, из которых, кажется, нет выхода. Доверьтесь Ему с непоколебимой верой, даже когда вы не понимаете, что происходит. Ваши молитвы услышаны Богом, и Иисус ходатайствует за вас. Вскоре вы станете свидетелем чудесного развития божественной воли в вашей жизни, и это приведет к хвале и превознесению имени Божия. Для Него нет ничего невозможного, Он борется за вас и радуется, благословляя вас далеко за пределами того, что вы можете себе представить. Бог работает в вашей жизни, поднимая вас и давая вам свою чудесную силу. Даже если некоторые люди не понимают или не хотят видеть свою жизнь благословленной и преображенной Богом прямо сейчас, дорогие братья, я хочу молиться за вас. Сегодня я чувствую еще большую нужду, потому что кажется, что враг более активно пытается заблокировать послание Бога к вам. Я прошу вашего внимания и поддержки, чтобы мы могли вместе преодолевать препятствия и созерцать чудеса, которые эти молитвы принесут в вашу жизнь. Давайте останемся твердыми в вере, наступив на голову врагу и продемонстрировав свое доверие Творцу. Рассчитываю на ваше участие, и если согласны, напишите в комментариях прямо сейчас. Прежде чем продолжить, я сосредоточиваюсь на Боге. Я помолюсь за тебя. Отец, во имя Иисуса, я благодарю Тебя за Твое исцеляющее помазание и за Твою славу, изливающуюся на всех, кто просматривает это сообщение. Я заявляю, что чудеса удел каждого из вас.
Присоединяйтесь ко мне в этом заявлении веры. Чудеса – наша доля. Господь, пусть те же чудеса, свидетелями которых мы были в ранней церкви, те, которые мы видели в книге Деяний, станут обычными и привычными во имя Иисуса. Пусть они станут последовательными. Пусть ваш народ постоянно течет в силе и присутствии Божьем, в помазании и славе. Я благодарю Тебя, а мой Боже, потому что чудеса, знамения и чудеса происходят сейчас, преображая жизни, судьбы детей, матерей и отцов во имя Иисуса. Господь меняет их жизнь, Он все контролирует. Я заявляю о прекращении таких негативных влияний, как эпидемия, страх, преждевременная смерть, замешательство и бедствие. Враг больше не будет иметь над вами власти, он больше не будет красть обещания, которые Бог дал для вашей жизни. Благодарю Тебя, Отче, потому что мы знаем, что Слово Твое твердо и не возвращается пустым. Мы ждем с терпением и верой, уверенные, что Господь выполнит свои обещания во имя Иисуса. Я молюсь, как Агнец Божий, это происходит с Тобой прямо сейчас. Братья и сестры, говорю вам, чудеса уже происходят. Я твердо верю в это и с верой заявляю, что да будет хвала и прославлен Бог. Я хочу, чтобы вы знали, что Бог Отец любит вас вечной и безусловной любовью, независимо от вашей прошлой или нынешней ситуации. Его любовь объемлет и возвышает вас, и Его благодати достаточно. Он Бог, который удовлетворяет все ваши потребности в изобилии, без ограничений в Своем Царстве, поскольку Его ресурсы безграничны. Однако враг пытается их обескуражить, заставляя поверить, что их нужды слишком велики, чтобы Бог мог их удовлетворить. Но Господь велит вам не обманываться, так как у Него есть планы на процветание и полная надежд в будущее для вас. Он обещает восполнить все ваши нужды по своему богатству во Христе Иисусе. Пока враг стремится украсть и разрушить, Бог работает от вашего имени, благословляя вас, укрепляя вас и углубляя ваши отношения с Ним. Приготовьтесь к переменам, потому что то, что враг намеревался уничтожить, изменится навсегда. Там, где был недостаток, будет сверхъестественное обеспечение. Где была скорбь, там будет исцеление. Там, где был разрыв, будет примирение и восстановление. Господь специализируется на восстановлении сломанного и создании всего нового. Их боль превратится в радость, а скорбь в танец. Будьте готовы праздновать то, что делает Бог, потому что перемены уже происходят. Когда вы слышите эти слова, Бог отвечает на ваши молитвы чудесными прорывами, и вы вступаете в период победы и благосклонности, который враг не сможет остановить. Всевышний Бог – ваша защита и освободитель, поэтому сегодня получите ободрение полностью открыть свое сердце и получить все, что Бог приготовил для вас. Стойте твердо в вере, полагаясь на обетование и характер Бога. Ваше освобождение близко, и прорыв уже начался от рук всемогущего Бога. Если вы готовы принять это в свою жизнь, напишите в комментариях ниже «Я готова, Господи». Бог хочет, чтобы вы ощутили Его благословение и благосклонность необычайными способами, но Он также призывает вас присоединиться к Нему. Ваш акт веры и послушания имеет основополагающее значение. Когда Бог дает вам указания, отвечайте незамедлительно. Ваше руководство всегда будет вести вас к большей плодовитости и осуществлению вашей евангельской цели. Примером этого является рассказ Марка, где Иисус исцелил тещу Симона Петра. Исцелившись, она встала и начала служить. Это показывает нам, что мы должны распоряжаться благословениями,
которые получаем от Бога, и использовать их для продвижения Его Царства. Спросите Господа, что Он хочет, чтобы вы сделали со всем, что Он вам дал. Как вы можете быть каналом своей любви, благодати и целительной силы для других? Почитайте Бога своими ресурсами, временем, энергией и деньгами, и вы сможете получить еще больше. Как сказано в Евангелии от Луки 6 часов 38 минут, Иисус провозглашает: «Давайте, и дастся вам. Мерою доброю дастся вам, прижато, потрясено и переполнено, ибо той же мерою и вы употребляете. Оно будет отмерено вам». В этом отрывке говорится о принципе щедрости и получения столь же щедрого вознаграждения. Иисус учит о щедрости и щедрости, предполагая, что то, как мы даем другим, будет вознаграждено обратно нам. Братья, ваша щедрость запускает духовные законы взаимности. Удовлетворяя потребности других, они удовлетворяют и свои собственные. Царство Божье действует по принципам даяния и получения, поэтому будьте щедры, делясь своими талантами, навыками, ресурсами, ободрением и поддержкой в молитве. Если вы отдаете с радостью и жертвенностью, вы также получите в изобилии. Богу нравится сотрудничать со своими детьми, чтобы продемонстрировать через них свою силу и щедрость. Если вы отдадите Ему больше себя и своих ресурсов, Он возложит на вас большую ответственность в Своем Королевстве. У них есть все необходимое, чтобы оказать мощное влияние на свое сообщество и сферу влияния Королевства. Сделайте шаг вперед с верой и посмотрите, что наш невероятный Бог сделает через тех, кто сделает себя доступным. Слава Богу! Пока вы ожидаете божественных связей и новых возможностей, Господь подчеркивает важность расширения вашего видения того, что возможно. Они лишь поверхностно затронули то, чем Бог задумал их делать и кем они должны быть. Крайне важно позволить вашим корням расти глубоко, в то время как ваши ветви расширяются, сохраняя связь с источником жизни. Иисус обещает, что если мы пребудем в Нем и Его словах, мы сможем просить о том, чего хотим, и это будет сделано для нас. Близкое общение с Богом позволяет нам мощно молиться и оказывать длительное влияние на народы. Враг попытается отвлечь ваше внимание на ваши собственные способности и ограничения, но Бог хочет, чтобы ваши глаза были устремлены на Него. Они были созданы, чтобы обладать сверхъестественной властью и иметь доступ к неограниченным ресурсам для расширения королевства. Мы живем в эпоху ускорения, когда десятилетия прогресса могут произойти быстро. Бог приносит божественные связи и возможности для ускорения ваших целей. Необходимо принять приглашение Господа, позволив Ему направлять ваши шаги и выходя из зоны комфорта. Его пути выше, и Он проведет вас через ситуации, требующие положиться на Него, чтобы проявить свою силу. Твердо утвердите свою веру в неизменную любовь Бога. Черпайте у Него свою силу и пищу. Сосредоточьте свой разум на небесных вещах, где вам доступны небесные ресурсы и сила. Полностью отдайте себя каналу Его благословений, предоставив Ему контроль над Его планами, мечтами, ресурсами и отношениями. Бог пробуждает свою силу внутри вас. Божественные связи и двери возможностей открываются. Пришло время расширить свое видение и сказать «да» Его приглашению. Сохраняйте свое доверие к Богу, потому что, несмотря на препятствия и сопротивление, Он с вами на каждом этапе пути. Помните, что битва принадлежит Господу, и что Он уже выиграл ее. Они служат верному и истинному Богу. Обновите свои силы и возродите свою страсть ко Христу.
Когда Он рядом с вами и живет внутри вас, вы не сможете потерпеть неудачу перед лицом сопротивления. Если вы согласны, с верой заявите в комментариях: «Бог верен». Господь часто использует разные направления, чтобы направить нас по новым путям роста. Он направляет наши шаги, открывая двери, которые мы часто не видим. Иногда это путешествие может включать в себя периоды тьмы и испытаний, но оно также приведет нас непосредственно к новым возможностям и божественному партнерству. Доверяйте руководству Бога, даже когда путь не ясен. То, что враг замышляет зло, Бог превращает в нечто большее. Вы будете именно там, где вам нужно быть, и Бог будет использовать ваше нынешнее положение как трамплин, чтобы повлиять на большее количество людей. Не стоит недооценивать маленькие начинания. Входите в каждую дверь с совершенством, честностью и смирением. На вашем пути есть божественные связи и возможности. Еще не поздно. У вас под рукой будут новые партнерские отношения и платформа влияния. Доверьтесь своим дарам и позвольте огню внутри разжечь вашу страсть. Каждая оставшаяся страница вашей книги жизни будет написана согласно планам Бога. Если вы полностью этому доверяете, покажите это в комментариях, написав «доверяю», «верю» и «получаю». Господь – это особенный момент, когда, объединенные Святым Духом, мы вознесем мощную молитву о чести и славе Божией. Небесный Отец, мы собираемся в Твоем присутствии, как сыновья и дочери, ищущие Твоей благодати и мудрости. Ты Бог чудес, Отец любви и Господь бесконечного милосердия. Услышь наши молитвы и узнай самые сокровенные желания нашего сердца. Мы славим Вас за Ваше всеведение и мудрость. Мы молимся за каждого человека, который услышит это послание, наполнит свою жизнь видением, страстью и уверенностью в своих планах. Откройте им глаза на двери, которые Вы для них приготовили, соединив их с влиятельными лицами Царства и божественными возможностями. Высвободите свои дары и ускорьте свое влияние. Заставьте замолчать голоса разочарования и пошлите ободрение. Излейте свое восстанавливающее присутствие в нашу жизнь. Утешайте разбитые сердца, исцеляйте больных и направляйте заблудших. Будьте нашим неисчерпаемым источником в нестабильном мире. Успокой тревогу своим миром, превосходящим всякое понимание. Направляйте нас в каждом решении и шаге, который мы делаем. Пусть Ваше Слово будет нашим светом. Научите нас слушать свой голос и следовать своим идеальным планам. Даруй нам проницательность, чтобы повиноваться Твоему призыву во имя Господа нашего Иисуса. Аминь. Даже в это время мы просим сил противостоять жизненным трудностям. Ты Бог, который сражается вместе с нами, и в Тебе мы ищем прибежище и силу. Точно так же, как Давид встретился с Голиафом с верой в Вашу силу, мы желаем противостоять нашим собственным испытаниям, веря, что битва принадлежит Вам, а победа за нами во Христе Иисусе. Мы благодарим Вас за Вашу безусловную любовь и Вашу милость, которая никогда не перестает. Мы стремимся расти в любви, вере и надежде, закрепленных в Вас. Даже когда мы не видим Твоей руки, мы доверяем Твоему сердцу. Пусть наша вера в Вас будет твердой даже перед лицом невидимого и неопределенного. Мы просим Вас быть инструментами мира и любви, отражая Ваш характер, распространяя надежду там, где есть отчаяние, и любовь там, где есть ненависть. Мы отдаем Вам свои заботы, страхи и тревоги, зная, что Вы заботитесь о нас и мы в безопасности в Ваших руках.
Мы благодарим Тебя, Небесный Отец, за то, что Ты более чем достаточно Бог. Ваше богатство непостижимо, и мы знаем, что с Вами все возможно. Мы просим Вас высвободить свои божественные ресурсы в нашу жизнь, расширяя наши дары, таланты и способности. Оно открывает двери возможностей в Царстве и приносит божественные связи и отношения. Пожалуйста, защити нас от лжи и уныния врага. Мы просим Вас принести свое чудесное исцеление, поскольку мы полностью сдаемся и признаем наше отчаяние по Вам. Мы умоляем Вас поднять нас из бездны отчаяния и осветить путь вперед. Слово Твое заявляет, что Ты исцелишь все болезни и обещаешь вечную жизнь тем, кто в Тебе. Укрепи нас в это время болезни, поддержи нас и устрани болезнь и зло с земли по Своей воле. Во времена глубоких ран, предательств и разочарований мы обращаемся к Тебе, великому Целителю, несущему на себе все наши бремена. Освети наш путь, дай нам надежду и утеши нас во тьме. Помоги нам не забывать всегда обращаться к Тебе во времена страданий и помоги нам подчиниться Твоей мудрости, силе и доброте. Высвобождая исцеляющую силу Бога в нашем теле, мы приказываем боли уйти во имя Иисуса. Святой Дух, высвободи свою силу и огонь, несущий жизнь и исцеление. Мы получаем полное исцеление и свободу во имя могущественного Иисуса. Смело мы заявляем о своей свободе. Боль, беспокойство и слабость исчезают, когда мы верим в свою способность исцелить и сделать нас целостными. Мы исцелены во имя Иисуса. Аминь. В послании к Римлянам 10:9 говорится, что если мы открыто провозгласим Иисуса Господом и поверим в сердце своем, что Бог воскресил Его из мертвых, мы будем спасены. Аминь. Дорогой Бог, мы не просим об облегчении жизни, но, пожалуйста, дай нам силы и смелости противостоять нашим трудностям. Аминь. Сегодня новый день с новыми возможностями. Будем ли мы продолжать делать то же самое или сегодня все изменится? В послании к Римлянам 11:1 говорится, что если это резонирует с вами, Бог ответит вам великим образом. С Богом все возможно. Давайте помолимся об этом сегодня, Господь. Несмотря на то, что нам трудно, мы предпочитаем хвалить Вас. Мы уверены, что даже если нам не жаль, Вы помните о наших интересах. Спасибо, что заботитесь о нас. Аминь. Сдача начинается с сердца. Если что-то пошло не так, как планировалось, Бог все равно добр. Каждое утро, когда мы открываем глаза, мы должны благодарить нашего Отца. Давайте не будем бросаться в телефоны, а будем благодарить Бога за дар жизни. Некоторые люди не проснулись, но мы проснулись. Будем считать, что нынешние скорби не могут сравниться со славой, которая откроется в нас. Видит Бог, мы устали и делаем все возможное. Мы доверяем Ему, потому что Он придет за нами. 4 вещи, которые мы должны знать в этот понедельник. Приближается новая мощная глава. Наши молитвы будут услышаны, победа уже в пути, и мы ее достигнем. Да пребудет с нами благодать Божия. Аминь. Часто нам нужна Божья благодать. Мы знаем удивительную благодать, благодаря которой наши грехи прощаются, но Бог также дает нам благодать на сегодняшний день. Может появиться страх, поэтому мы молимся о милостивой руке Божией на нас. Когда мы молимся о Божьей благодати, мы видим, как происходят вещи, которые можно объяснить только рукой Господа. Бог хочет построить отношения с нами, поэтому давайте продолжим молиться и посвятить Ему свои дни, чтобы мы могли узнать присутствие Его благодати сегодня.
Аминь. В 1 Паралипоменон 16:1 говорится обращаться к Господу за помощью и постоянно поклоняться Ему. Аминь. Иногда Бог замедляет нас, чтобы позволить предстоящим трудностям пройти мимо. Наша задержка необходима, поэтому давайте доверимся процессу. У нас все будет хорошо. Если согласны, напишите «Аминь». В послании к Римлянам 10:13 говорится, что всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Аминь. Он искупил душу мою миром от битвы со мной, ибо многие были против меня. Благослови каждый шаг, который мы делаем для Твоей славы. Мы благодарим Вас за каждое благословение и урок. Мы продолжаем двигаться вперед с верой, мужеством и любовью под Вашим руководством и благословением. Мы благодарим Вас за Вашу великую любовь во имя Иисуса, нашего Господа. Я верю и доверяю. Аминь. Надежда и решение. Наш Бог может проложить пути там, где это кажется невозможным, заставить реки течь в пустынях и открыть двери, которые никто другой не может. Мы молимся за тех, кто все остановил, присоединиться к нам в этой молитве. Пусть барьеры будут устранены, и каждый слушатель вступит в новую фазу благословений с четкими ответами. Божественные решения и возможности, преобразующие жизнь. Вы не случайно пришли к этому сообщению, это была божественная рука, которая привела вас сюда. Благословения высвобождаются в вашу жизнь в этот самый момент. И если вы чувствуете себя обремененным и считаете, что у вас слишком мало, знайте, что Бог видит потенциал изобилия в том, что у вас есть. Он работает в вашей жизни, даже если вы этого пока не видите. Бог перестраивает кусочки вашей жизни таким образом, чтобы к вам пришло что-то или кто-то еще лучше. Мы признаем, что у Бога есть сила открывать двери, которые никто не может закрыть, и закрывать двери, которые никто не может открыть. Мы молимся, чтобы в нашей жизни открылись двери возможностей, благословений, восстановления и победы. Пусть все барьеры и препятствия будут разрушены, и пусть мы пройдем по зеленым лугам и спокойным водам, ведомой могучей рукой Бога. Вы любимы, ценны и неповторимы. Бог хочет благословить вас необыкновенным образом. Двери, которые открываются сейчас, находятся за пределами человеческого понимания и принесут чудесные перемены. Вам просто нужно верить и верить, потому что для Бога нет ничего невозможного. Ангелы посланы, чтобы защитить вас, обеспечить вам утешение и исцеление. Те, кто недооценил вас, станут свидетелями божественной трансформации в вашей жизни. На вашем пути появится процветание, любовь, здоровье и богатство. Представьте себе год как пустую книгу, ожидающую, пока Бог напишет истории о чудесах, исцелениях и благословениях. Обильный поток благодати вот-вот войдет в вашу жизнь, и если вы поверите, скажите «получение». Бог видит ваши трудности и готов изменить вашу жизнь. Вы собираетесь пережить духовную и материальную трансформацию. Если вы готовы, скажите «Я готов». Будьте готовы к финансовым переменам, которые вас удивят. Ограничения, с которыми вы столкнулись, в данный момент устраняются. На следующей неделе вас ждут хорошие новости и замечательные вещи. Вы защищены, и благословение уже в пути. Скажите «Аминь», если верите. Бог говорит: «Я не позволю долгам снова поработить вас. Я вдохновлю вас работать мудро и наполню вас новым творчеством. Ваши времена нужды закончатся.
Прислушайтесь к этим словам и не позволяйте никому сбить вас с пути или столкнуть в море сомнений. Вы столкнулись с многочисленными трудностями и остались ни с чем. Многие потеряли к вам уважение и доверие. Но посреди вашего стыда и боли вы приняли ценное решение вернуться в мои объятия и признать меня своим другом, своим Богом, своим Господом и Спасителем вашей жизни. Я ваш пастырь, который обеспечивает вас и приносит вам радость. Пришло время перемен в вашей жизни. Ни о чем не беспокойтесь, ваши финансы восстановятся, и вы расплатитесь с долгами. Люди будут относиться к тебе так, как ты заслуживаешь, как к сыну царя, а не как к земному королю, который хвастается материальными благами, чтобы унижать других. Ты дитя царя вселенной, и я вложил в тебя свою огромную силу, потому что твое сердце смиренно и сформировано страданиями. Вы отличаетесь от тех, кто хвастается своими благами и борется за титулы и трофеи. Они отвергли меня, когда я предложил им свою жизнь, но у вас искренний и смиренный дух. Я благословлю тебя, потому что я решил это сделать, и никто не может воспротивиться моей воле. Завтра открой свое сердце, чтобы услышать это послание любви и почувствовать мои объятия, пока восходит солнце. Я жду тебя с распростертыми объятиями. Я люблю тебя. Аминь. Напишите 101, чтобы получить божественную защиту. Помните, Бог говорит, что вы будете ждать, плакать и хотеть сдаться, но даже в разочаровании вы найдете надежду. Придут испытания, и бремя будет тяжелым, но Бог укрепит вас, чтобы вы могли продолжать. В конце концов, все испытания того стоят, потому что я Господь, Бог твой, который берет твою правую руку и говорит: «Не бойся, я помогу тебе». Если вы согласны, напишите «Иисус – Господь». Псалом 121, 1, 8. «Я поднимаю очи мои к горам, откуда придет помощь моя? Помощь моя от Господа, Творца неба и земли. Он не позволит вашей ноге соскользнуть, тот, кто заботится о тебе, никогда не спит. Нет, хранитель Израиля не спит и не дремлет. Господь заботится о тебе, Господь, твоя защитная тень, всегда справа от тебя. Солнце не причинит вам вреда днем, ни луна ночью. Господь защитит тебя от всякого зла, Он позаботится о вашей жизни. Господь будет заботиться о ваших приходах и уходах отныне и во веки веков». Исайя 54, 10. «Хотя бы горы сотряслись и холмы содрогались, но непреклонная любовь моя к тебе не изменится, говорит милующий тебя Господь». 2 Фессалоникийцам 3 часа 16 минут. «И ныне Господь мира да даст вам мир свой во всякое время и во всем». Господь со всеми вами, мои возлюбленные дети. Я несу вам послание надежды и обещания. Дни тревог, разочарований и финансовых проблем, тяготивших ваше сердце, вскоре сменятся счастьем, благополучием и неожиданными чудесами. Ваш Небесный Отец хочет привести вас в новое и мирное место. Бог говорит мне, что вы вступаете в период чистого изобилия и безусловной любви. Все выровняется в божественном. Время, и я заявляю, что вы испытаете хорошее здоровье, позитивный настрой, успех, изобилие, здоровые отношения, значимые связи, мир, духовный и умственный рост, благословение, прорывы и благосклонность Бога. Если вы верите в это обещание, напишите 1000, чтобы подтвердить это. Я, Иисус, говорю вам, что я есть путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, кроме как через меня. Примите эту истину, потому что на этой неделе в вашей жизни произойдет что-то великое.
Вся Вселенная работает за кулисами, чтобы удивить вас красивыми и неожиданными способами. Сегодня вечером то, что обременяло вас на протяжении многих лет, вот-вот исчезнет, принеся замечательные перемены в вашу жизнь. Если вам нужно это сообщение, наберите 1111. Очень скоро вы поймете, что добились большего прогресса, чем когда-либо. Ваши позитивные намерения материализуются в вашем здоровье, карьере, личной жизни и духовном путешествии. С этого момента начнутся ваши лучшие дни, когда на вашем пути появится настоящая любовь и благословение. Приготовьтесь к чудесным новостям, ведь в вашу жизнь вот-вот войдет что-то особенное. Бог рядом, направляет вас, и вы вот-вот обретете богатство, успех, счастье и хорошее здоровье. Вы готовы к этому подарку? Если да, напишите 222. Псалом 138, 1, 8. «Восхвалю Тебя, Господи, от всего сердца моего, я буду петь Тебе хвалу перед богами. Я поклонюсь Твоему святому храму и восхвалю Твое имя за Твою великую любовь и верность, потому что Ты возвеличил Свое имя и Свое слово превыше всего. Когда я позвал Тебя, Ты ответил мне, Ты наполнил меня смелостью и силой. Все цари земли восхвалят Тебя, Господи, когда услышат указы, произнесенные Тобою. Они воспоют пути Господни, потому что велика слава Господня. Господь хотя и возвышен, но на смиренных смотрит, издалека Он узнает гордого. Когда я в беде, Ты сохраняешь мне жизнь, Ты простер руку Твою против гнева врагов моих и десницей Твоей спасаешь меня. Господь даст мне полное удовлетворение, оно выполнит во мне свою цель. Не оставь, Господи, дела рук Твоих. Притча 31, 10-31. Примерная женщина, где ее найти? Это дороже драгоценных камней. Муж ей полностью доверяет и ни в чем не испытывает недостатка. Она делает ему добро, а не зло каждый день его жизни. Он ищет шерсть и лен и с удовольствием работает руками. Это похоже на торговые корабли, которые издалека привозят продовольствие. Она встает еще ночью, кормит свою семью и поручает задания своим служанкам. Он рассматривает поле и покупает его, на заработанные деньги он сажает виноградник. Он припоясывается силой и показывает, что дело его хорошо, их лампы не гаснут по ночам. Он берет в руки веретено, а пальцы его держат прялку. Он открывает свои объятия нуждающимся и протягивает руки бедным. Когда идет снег, он не беспокоится о своей семье, потому что всем тепло. Она шьет себе плащи, его платье сделано из тонкого льна и пурпура. Ее мужа уважают в городе, где он сидит с местными старейшинами. Она шьет льняную одежду и продает ее, а поясы поставляет купцам. Он облачен в силу и достоинство, он смеется, не боясь будущего. Когда он говорит, его слова мудры, и он отдает приказы с добротой. Он следит за делами своего дома и не ест хлеба лени. Ее дети встают и поздравляют ее, муж тоже хвалит ее. Многие женщины сделали добро, но ты превосходишь их всех. Красота обманчива, а красота мимолетна, а женщина, боящаяся Господа, будет прославлена. Пусть ему воздастся за все, что он сделал. Да прославят его у ворот города. Псалом 34, 1, 22. Благословлю Господа во всякое время, и его похвала всегда будет у меня на устах. Душа моя прославится в Господе, смиренные услышат это и возрадуются. Возвеличьте Господа вместе со мной, и давайте вместе прославим Его имя. Я искал Господа, и Он ответил мне,
Он освободил меня от всех моих страхов. Глядевшие на него были просветлены, и лица их не стыдились. Этот бедняк воззвал, и Господь услышал его и избавил его от всех бед его. Ангел Господень ополчается вокруг боящихся его и защищает их. Вкусите и увидите, как благ Господь, блажен человек, который надеется на Него. Бойтесь Господа, святые Его, ибо боящиеся Его ни в чем не испытывают недостатка. Молодые львы нуждаются и голодны, а ищущие Господа не останутся без добра. Придите, дети, услышьте меня, я научу тебя страху Господню. Кто тот человек, который желает жизни, желает много дней видеть добро? Удержи язык твой от зла и уста твои от лжи. Отступи от зла и твори добро, ищите мир и стремитесь к нему. Очи Господа обращены на праведных, и уши его открыты для их вопля. Гнев Господень на делающих зло, чтобы истребить память о них с земли. Праведники взывают, и Господь слышит, и избавляет их от всех бед их. И Иегова близок к сокрушенным сердцем, и спаси сокрушенных духом. Много скорбей у праведника, но от всех их избавит его Господь. Он сохраняет все свои кости, ни один из них не сломан. Нечестие убьет нечестивых, и ненавидящие праведных будут осуждены. И Иегова выкупает души своих служителей, и те, кто надеется на Него, не будут осуждены. Господь близок к сокрушенным сердцем и спасает сокрушенных духом. У праведника может быть много проблем, но от всех их избавляет его Господь. Он защищает все твои кости, ни одна из них не сломается. Зло убьет нечестивых, враги праведных будут осуждены. Господь спасет рабов своих, никто, прибежавший к Нему, не будет осужден. Исайя 26, 7-9. Путь праведника ровен, ты, праведный, прямым делай путь праведника. Да, Господи, мы будем ходить по Твоему закону, мы будем ждать Тебя. Ваше имя и слава желание наших сердец. Моя душа жаждет Тебя ночью, утром мой дух жаждет Тебя. Когда ваш суд обрушится на землю, люди мира научатся справедливости. Ефесянам 2, 14-18. Ибо Он есть мир наш, соделавший две группы одним и разрушивший преграду, стену вражды, разрушив в своей плоти закон с его заповедями и постановлениями. Его целью было создать в себе одного человека из двух, примирив таким образом, и примирить обоих с Богом через крест, которым Он убил вражду. Он пришел и возвестил мир вам, дальним, и мир ближним, потому что через Него мы оба имеем доступ к Отцу, через одного Духа. Бог говорит вам сегодня, что я закончу то, что начал в вашей жизни. Задержка обернется чудом. Это время, когда я буду удивлять вас своей добротой и расположением. Ваши молитвы будут услышаны, не сдавайтесь. Помните, никогда не рубите дерево зимой, никогда не принимайте негативных решений в трудные времена и никогда не принимайте самые важные решения, когда у вас плохое настроение. Потерпите, буря пройдет и придет весна. В вашей жизни происходят мощные преобразования, и ваш позитивный настрой формирует вашу реальность. Ваши внутренние мысли создают внешний опыт. Каждая унция энергии, которую вы вкладываете в свое личное развитие, будет вознаграждена улучшенной реальностью, которая благословит не только вас, но и всех вокруг вас. Прошу твоего полного внимания, дорогая. Послушайте меня на мгновение и позвольте моим словам найти отклик в вашем сердце. Я здесь для того, чтобы приказать вам собраться с духом, проявить решимость и рассеять страх и сомнения из вашей души.
потому что я, Господь, твой Бог, обещаю быть с тобой на каждом этапе пути. Моя любовь к тебе не имеет границ, и мое присутствие всегда будет путеводной звездой в твоей жизни. Наградой за вашу непоколебимую преданность является не погоня за золотом или серебром. Желание вашего сердца разрушит проклятие бедности, болезни, от которой страдают те, кого вы любите. Ваша преданность делу, честность и терпение не остались для меня незамеченными. Вы обращаетесь ко мне за советом с каждым вашим шагом, и мое слово всегда у вас на устах, даже до того, как вы встанете утром. Именно эту веру и преданность я вознаградю мудростью и силой, гарантируя, что ваши усилия увенчаются успехом и безмерным изобилием. Вам суждено получить большое благословение, и сверхъестественное изобилие вольется в вашу жизнь, как река, вышедшая из берегов. Вы станете источником благословения для многих, признаны человеком огромной ценности, смиренным сердцем, но удивительно мудрым. Пусть эта истина будет запечатлена в вашей памяти. Смело двигайтесь вперед, потому что вы обновились духовным изобилием. Сразитесь с любым испытанием, которое встретится на вашем пути, потому что даже сам страх не может помешать благословениям, которые я приготовил для вас. Я твой всемогущий Бог, и если ты любишь меня, верь моим обещаниям. Меня не волнуют мелочи. Я здесь, чтобы благословить вас и благословить вас обильно. Я знаю, что иногда вы боретесь с сомнениями в своем уме, но ваша вера может свернуть горы, и мое слово нерушимо, даже если вы усомнитесь в своем мужестве. Я открою, что вы обладаете силой сокрушать скорпионов и змей, и никакого вреда не будет к тебе, ибо мой дух наблюдает за тобой. Для вас даже в период усталости и болезни. В моем присутствии вы найдете исцеление, утешение, покой и привязанность. Ты всегда можешь искать убежище в моих объятиях, потому что ты всегда будешь моим любимым сыном/дочерью, независимо от того, каких успехов ты добьешься или насколько великим чемпионом ты станешь. Я с нетерпением жду возможности покачать тебе голову и наполнить твое сердце своей любовью. Будь смелым, мой сильный, и найди утешение в моих объятиях. Я вижу печаль, которая иногда охватывает тебя, когда ты просыпаешься, видимо, без всякой причины. Вы знаете, что это ответ вашего сердца на призыв моего Святого Духа, который зовет вас утром, приглашая вас подойти ближе ко мне. Вы стали слишком заняты, чтобы слушать их тихий шепот. Это печаль, крик вашего духа, просьба утолить жажду вашей души живой водой, которая исцеляет, питает и приносит спокойствие. Если вы почувствовали себя грустным и сухим внутри, это означает, что вы слишком долго не появлялись в моем присутствии. Достаточно, так продолжаться не может, иначе во времена испытаний ваши чувства будут становиться все более запутанными. Вместо того, чтобы с верой встречать препятствия, ваши эмоции могут сбить вас с пути, шепча, что я бросил вас в качестве наказания. Позвольте мне заверить вас, что я не обманщик, потому что моя любовь к вам не имеет границ. Я доказывал это снова и снова. Слова не могут передать глубину этой привязанности. Приходите ко мне, и я утолю вашу жажду божественным медом. Я напитаю твою душу, окружу тебя любовью так красиво, что потекут слезы радости. Не бойтесь, потому что в вашей печали вас коснулось мое божественное присутствие. Когда другие спрашивают о ваших слезах, скажите им правду. Вы испытываете великолепную любовь вашего Небесного Отца, говорящего с вами на языке любви и языке искренности. Ваша печаль исчезнет и сменится новой жизнью. И для этого мы говорим «Аминь».
2 Фессалоникийцам 3 часа 16 минут. Господь мира да дарует вам мир во всякое время и при любых обстоятельствах. Господь со всеми вами. Исайя 26, 7-9. Путь праведника ровен, Ты гладишь путь праведника на пути судов Твоих. Господи, мы ожидаем Тебя. Ваше имя и ваша память – желание нашей души. Душа моя жаждет Тебя ночью, дух мой во мне горячо ищет Тебя. Ефесянам 2, 14-18. Ибо Он сам есть мир наш, соделавший 2 группы одним и разрушивший в плоти своей стену разделения, упразднивший в теле своем закон с его заповедями и постановлениями. Его целью было сотворить в себе из 2 одного нового человека, установив мир, и примирить обоих с Богом в одном теле через крест, которым Он умертвил вражду. Он пришел и возвестил благую весть о мире вам, находящимся далеко, и мире тем, кто был рядом, потому что через Него мы можем приблизиться к Отцу, через того же Духа. Псалмы 121, 1, 8. «Я поднимаю глаза мои к горам, откуда придет моя помощь? Помощь моя от Господа, Творца неба и земли. Он не позволит вашей ноге соскользнуть, тот, кто заботится о тебе, никогда не спит. Нет, тот, кто заботится об Израиле, не спит и не дремлет. Господь, тот, кто заботится о вас, Господь в твоей тени, справа от тебя. Солнце не причинит вам вреда днем, ни луна ночью. Господь защитит тебя от всякого зла, позаботится о вашей жизни. Он будет заботиться о ваших приходах и уходах отныне и навсегда. Хоть горы исчезнут и холмы поколеблются, но непрестанная любовь моя не отступит от тебя, и завет мира мой не нарушится, говорит милующий тебя Господь. Бог говорит, что все будет хорошо. Я дам тебе силы, когда ты не сможешь идти дальше. Не позволяй врагу убедить тебя вернуться к тому, что я уже добился от тебя. Сосредоточьтесь на мне и доверьтесь мне. Я понимаю, что ты переживаешь трудное время, но верь в Божий план. Победа найдет свой путь сквозь трещины, и ее благосклонность озарит вас. Его сила преодолеет силы, которые пытаются помешать вашему прогрессу. Напиши: «Господи, Ты мне нужен», если ты веришь в это, дитя Божие. Знайте, что Он не оставил вас, даже в вашей сломленности и среди испытаний. Прекрасная награда Божия уже на пути к вам. Этот сезон временный, и ваша жизнь вот-вот кардинально изменится благодаря беспрецедентной благосклонности, чудесам и прорывам. Приготовьтесь, Бог избрал вас, призвал вас с определенной целью и имеет план для вашей жизни. Доверяйте Его руководству, даже если вы не видите пути. Он никогда не оставит тебя и не покинет тебя, и ты всегда в Его руках. Верьте и позвольте Ему вести вас. Напишите: «Бог со мной», если считаете, что вам пора снова улыбнуться. Вы не одиноки, с вами ангелы Божии. Доверьтесь Его планам, ведь лучшее еще впереди. Произойдет что-то особенное, и счастье переполнит вашу жизнь. Будьте готовы и ждите, потому что это происходит. Помните, дети мои, самое худшее в жизни – это не остаться в одиночестве. Примите любовь и присутствие Бога, потому что Он всегда с вами, направляя вас через жизненные трудности и благословения. Сегодня вечером Бог говорит с вами, ваши молитвы эффективны, и ваши испытания в конечном итоге приведут к триумфу. Ваши доказательства станут показаниями. Может показаться, что дела идут не так быстро, как хотелось бы, но будьте уверены, это так. Держись, потому что я никогда тебя не брошу.
Даже когда кажется, что Бог далеко, на самом деле Он ближе, чем когда-либо. Помните, что мы измеряем Его присутствие не нашими физическими чувствами, а верой. Даже когда я не чувствую Его присутствия, я предпочитаю верить и упорствовать. У нас есть обещание: когда мы ищем, мы находим, когда мы стучим, дверь открывается, и когда мы просим, мы получаем. Так что продолжайте искать, продолжайте звонить и продолжайте спрашивать. Бог с вами и на вашей стороне. Когда Бог дарует вам новое начало, не повторяйте старых ошибок. Никто не может проклинать то, что Бог уже благословил, как напоминает нам Псалом 34:8. «Вкусите и увидите, как благ Господь, блаженны уповающие на Него». Очевидно, на этой неделе вас ждет что-то чудесное. Будьте готовы получить то, чего вы так долго ждали. Введите «да», чтобы заявить об этом. Дорогой Бог, пожалуйста, подготовь меня к следующей неделе. Забери мои тревоги и сожаления, наполни мою душу и обнови мою надежду. Очистите путь и защитите меня. Привлекайте в свою жизнь нужных людей и устраняйте тех, кто ей не принадлежит. Направь меня своей любовью и наполни меня радостью во имя Иисуса. Аминь. Бог призывает вас начать поднимать себя, развивать позитивные мысли, делать комплименты, распространять любовь и позволять другим видеть, что вы служите могущественному и вечному Богу. Сегодня я просыпаюсь в утренней тишине и смиренно склоняюсь перед Тобой с сердцем, переполненным благодарностью. Я благодарю вас за драгоценный дар моей прекрасной семьи, благословение, которое наполняет мою жизнь радостью и целью. Я благодарен своим бабушке и дедушке, которые всегда были источником чистой любви, сформировали мои ценности и обогатили мою жизнь своей мудростью и любовью. Я ценю Твое постоянное присутствие в моей жизни. Дорогие братья, давайте отметим эту молитву искренним «Аминь» в комментариях. Теперь, с сердцами, полными веры и помазания, давайте вместе помолимся молитвой Господней. Отец наш, сущий на небесах, да светится имя Твое. Да придет царствие Твое, да будет воля Твоя на земле, как и на небе. Дай нам сегодня хлеб наш насущный. Прости нам согрешения наши, как и мы прощаем согрешившим против нас. Не введи нас в искушение, но избавь нас от всякого зла. Аминь. Если вы зашли так далеко, знайте, что у Бога есть план для вашей жизни. Похвалите Его в комментариях, написав «Слава Богу вечно». Знайте, что Господь замечает в вас положительные изменения, даже если вы еще этого не осознаете. Всемогущий гордится вашим стремлением к Его присутствию. Вы на правильном пути, продолжайте идти. До следующей молитвы, и да благословит Бог вас и вашу семью.